ну вот если это ограничится виток эскалации вот этим уровнем который сейчас mm -hmm. ну да будут бить еще будем бить по Курскому ну там по Брянскому Но это не болез... не так болезненно это но есть как бы уровень потерь приемлемый ну в войне поэтому это приемлемый уровень потерь хотя скажем, понятно, что никто этого не хочет, не желает, не приветствует, но это приемлемый уровень. Как там называется, ну ладно, сейчас на военной терминологии, то да. а, кстати говоря, вот это же, вот то, что заявил в воскресенье Fox News, Майкл Уолтс, помощник Трампа по нас безопасности, и заявление Нарышкина, оно перекликается. Знаете, о чем это? Это люди готовятся к переговорам. Это переговорные позиции обнажаются или обозначаются, формируется повестка переговоров. Раз война имеет элементы глобального характера, значит, это должен быть глобальный вопрос. Украина становится, ну скажем, одним из сюжетов этого договора или сюжетов э, конструирования мира, Я или знаю. мирного, или поствоенного дизайна. Смотрите, такое ощущение, что мы тоже либо же не против, чтобы да. это был этот вот да, перевод войны да. на более глобальный уровень. Но у нас другая цель. Либо, либо, либо уже, ну, вы смотрите, ли, либо либо уже мы смирились. Потому что, смотрите, только украинская сторона, сторона да. говорила, что Россия запустила межконтинентальную в ракету. Да. да, сразу сообщили воздушные силы, Украины Зеленский да. выступил, сказал, что есть все признаки считают, что да. Торешник это межконтинентальная да. ракета. А все сначала молчали. Россия да. молчала. Американцы не средней дальности. Ну и потом мы начали говорить средней дальности. То есть мы как бы не против глобализировать, сенсы, <сосы> <которую мы правильно сосы> не против, во-вторых, показать, что никаких ракет средней и малой дальности опасных для Европы нет. Это все старые советская металлолом, ржавый и так далее. Я читал этих наших некоторых типа ракетчиков, экспертов. Ну это просто, ну, знаете, даже как-то <сосы> <сосы> вот, вот, вот вот этим связано, что ничего нового в России нет. Не, вы наши партнеры, вы не бойтесь, продолжайте дальше. Никакой это не, э, этот, как его, господи, орешник, это какие-то пионеры, рубежи и тому подобное и так далее. А вообще-то лучше это межконтинентальная ракета типа Ярс, там, Сатана, что там у них еще, там, какие угодно. Это не новое. В чем проблема? Межконтинентальная ракета, это Америка. Первое. Во-вторых, ее нельзя пускать на тысячу, на три километра. Это больше восьми, ну, десять ну, например, там Ярс или Сармат в новом исполнении, вот в этом, так. Это, по-моему, 18 тысяч километров. Она может облететь на Америку вот так. Да? Поэтому, но <со -ılmış> Путина, тоже что же, надо знать этих людей. Хибистов, кихибистов и так далее. Они же очень коварные люди. Их надо бояться в этом смысле. Он говорит, нет, с Америкой мы пока нормально. Это для Европы. Вот этот орешник для британцев, для французов. Чтобы он же понимает, Трамп выйдет из войны. Значит, надо как бы успокоить, приструнить, припугать, припугнуть вот этих ребят, которые там через Карпаты или туда, даже не Германию, даже тех британцев и французов, которые вот сейчас в своих метаниях могут перейти какую-то линию. Вот и все, так вот с этим связано. получается припугнуть? Ну, я думаю, да. Ну, побегают, побегают, а потом поймут, что сядут за переговоры. Майкл Олл уже сказал, мы же... европейцы будут садиться тоже да, рядом да. с нами. Чтобы Трамп все повесит на Европу восстановление, деньги, так скажем, да, ваша проблема, вот и ее решайте. <свят> вот вообще, потому что Европа первая проигравшая в этой войне, даже не мы. А вы заметили, даже ряд, не по... мы, даже там, если кто-то думает, что мы проиграли, нет. У нас да будут, конечно, цена мира достаточно серьезная будет. Ну, я про цену войны даже не хочу говорить, потому что если дальше продолжаться, ну, мы должны вот тоже как бы понимать, какие это риски, какие опасности тут идет. А вот Европа, она да. А вы заметили ее дело после, после заявления Майка Уотсов, да, да, что вот будем сидеть за переговоров, да. и Европа обязательно да. должна сидеть рядом и Правильно. принять... Правильно, потому что это европейская проблема, тягар, да. это проблема европейской безопасности. Да. И об этом же сегодня говорил... Нарышкин, Глава СРВ, да, я вспоминаю, Нарышкин. как его. Сергей Евгеньевич Нарышкин. Ну, э, не знаю, Евгений Вищневгений, но, на решение, как бы, да, да была такая фраза, он отдельно да, сообщил, что безопасность Европы тоже должна рассматриваться. Когда-то летала украинская делегация, когда он был главой Госдумы, и Порошенко был, и да Турчинов. Не может быть. Да, не не в да, 2013 году. А, и <laughs> да, там и я там был. И я там был. Летали, mm -hmm. встречались в Думе, mm -hmm. и в ГИМО, и спорили о том, вступать в Украину, в Европейский Союз не вступать. Так что были такие времена. Ну вот очень сложно поверить ее при нынешнем да? значит, а настроении. А вот, а вот видите, а вот сложно поверить. Да. А всего 10 лет прошло. Владимир Ильич, я таки прошу. Да. после заявления этого Майка Уотса, да. значит, что вот будем садиться за стол, Европа да. тоже, ряд публикаций посыпалось с британской, немецкой прессы, да. значит, британская пресса пишет, а мы не готовы, наша армии не, не готовы, эксперты называют армию да. британскую да. Потемкинской деревней, то есть есть символика, есть атрибутика, да, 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 да. вот есть какие-то такие вот составля... да. символические составляющие, да. а внутри там, как бы все, да, не гладко. Немецкая пресса тоже цитирует Дершпигель, цитирует mm. Шольца. Mm. Ну, надо больше инвестиций, мы не можем. Mm. Европа значит за год может произвести меньше, значит снарядов, чем Россия yeah. за месяц. Вот такие покатились публикации типа: yeah. "Прошу прощения, мы не готовы". Не готовы? Они готовы? И трансгендеров много. С чего Трамп начинает чистку в армии? Ну, вольняет 14 тысяч трансгендеров. А и, и, потому что, ну, если воевать, так воевать надо. А не э, делать операции, там, пластические или другие органические операции. Еще и получать на это какие-то помощь химическими разными препаратами за счет казны. Я, конечно, утрирую, шучу. Mm -hmm. Но, тем не менее, это действительно так. Не готовы они воевать. Не готовы. Знаете, даже наша армия самая одна из самых сильных, считающихся сухопутных армий. Бит, я как повторюсь, бит, мы не выиграли ни одну битву, и отступают. Да, держимся. Ну, после 2022 после года, держимся. Ну, не даем да. России прорвать. Да. Фронт не рухнул. Возьми, и да, да. Я, я просто да. не хочу, чтобы нас обвинили в дискредитации нашей армии. Не, потому, ну, Марьяна без угла пишет. Ни одной, но... одной битвы мы не выиграли. Да. Было очень много, значит, сообщений, что там отбили, да. там отбили, и были Нет, большие успешные битвы. части большие контрнаступления, Больших битвы. Ну, давайте пожелаем нашей армии всего самого хорошего, а все еще впереди. Хотя мы надеемся, да. что война война Смотрите, закончится. Смотрите, ну, но это вопрос спорный, да. С одной стороны, это может звучать как там пораженчество и так далее, но это как и признание реальности, что ну, надо и готовиться к переговорам, да, держать оборону, держать оборону, держать оборону, сдерживать врага и так далее, и так далее, но тоже понимать реальность, насколько нас хватит. Ну, даже британская пресса писала недавно, ну, учитывая моб ресурс, ну полгода, максимум год, все да? Допустим, хорошо, можно подготовить мобилизованные. Где мы возьмем технику? Уже все пустые ну, склады. Да я же не, не как бы, не опираюсь на западных источники, западные источники, западных экспертов. А говорил, приводил пример. Сколько танков у Британии и Франции, сколько в русских. Каждый год 700 танков они производят. Да, можно говорить, там экономика такая, не такая. Каждый год 700 танков конвейера выходит, ремонтируется еще плюс ремонтируется, это главное. Ну вот такая, такая Поэтому надо, я понимаю, что сейчас очень для многих это будет, возможно, даже шоком. Угу. от начала переговора там, с 20 января или до 20 января. Кстати, Трамп же назначит уже, вроде ходят слухи, он назначит Ричарда Гренова да. э, посланником, да, и, э, именно по этому вопросу. Вот угу. и все. А Трамп-то начинал... С чего Трампа? Трампа интересовала, прежде всего, заморозка войны между Украиной и Россией. А теперь вот этот новый уровень эскалации, он вывел это все на более глобальный уровень. И теперь Россия будет требовать именно э, обсуждения Глобальных вопросов. В конечном счете, давайте так, по принципиально, фундаментально и по чесноку. С чего начиналось это все? Начиналось 17 декабря 2021 года. Ультиматум НАТО и Запад. Только когда ультиматум был отвергнут, было вторжение в Украину российское. Поэтому. Путину была нужна, и может до сих пор остается нужна, Украина не только и не столько сама по себе, сколько как повод посадить за стол США и Россию договориться. Вот и все. Даже, даже не вот это, границы, там, территории. Ну, понятно, там НАТО, внеблоковость, не НАТО. Это да. Но главное, это повод, инструмент для того, чтобы сесть за стол переговоров между американцами и русскими и договориться по Европе, по Европе, по НАТО, по Украине и так далее, по всему.